Друзья, привет! Я хочу вам сделать небольшой гайд по моду Red Power 2. Последняя версия этого мода вышла на 1.4.7. После этой версии основной разработчик перестал поддерживать ее. И впоследствии появились аналоги типа Project Red и Blue Power. Но это на самом деле совсем не то. И на самом деле в более поздних версиях уже Applied Energetics стал более продвинутым, менее баганным, и практически все там сервера игровые уже больше в плане автокрафта стали давать предпочтение именно Applied Energetics. Но на более ранних версиях Red Power 2 просто незаменим для автокрафта. Вот. Но он в основном разрабатывался как для автокрафтов, как для сортировки вещей в Майнкрафте. И сейчас я вам постараюсь кратко рассказать, какие основные здесь предметы есть. И я не буду рассказывать абсолютно про все механизмы, абсолютно про все, что здесь в этом моде есть, потому что часть предметов здесь, на мой взгляд, достаточно бесполезные, и, как правило, они даже на серверах запрещены. Вот. Но, тем не менее, какой-то обзор самых основных я сделаю. И покажу применение. Вот. Сейчас я расскажу, наверное, про ресурсы, которые добавляются в этом моде. Их не так много. Во-первых, это рубины, сапфиры. Они выполняют скорее чисто декоративную роль. Найти их можно в шахтах, откопать в виде руды. И, кстати говоря, из них еще можно делать инструменты. Насколько помню, они по крепости чуть слабее, наверное, чем алмазные, может быть, что-то там типа железных. То есть я чаще всего предпочитал из них как раз делать какие-то там инструменты, или просто в виде декора их копить. В этом моде появляются также медь, олово и серебро. Медь и олово есть, например, еще в модах там Forestry, Industrial Craft 2, поэтому они там совместимы между собой, взаимозаменяемы. Вот. Серебро это как аналог для крафта стекловолокна, там это более... Оно там немного экономит алмазы. То есть, если такое находите, это достаточно полезная вещь. Можно немного сэкономить алмазов при производстве стекловолокна в моде Industrial Craft 2. Вот. Все эти три ресурса также находятся в шахтах в виде такой руды, вот, которую там можно подробить, переплавить, например, в моде Industrial Craft 2, либо просто как в ванильном Майнкрафте в печке переплавить. Еще в шахтах можно найти николит. Николит нужен в основном для крафтов механизмов из мода Red Power 2 и для, например, солнечных панелей из этого же мода, чтобы производить так называемую Blue энергию, которая будет запитывать механизмы из этого мода. Вот этого ресурса на самом деле просто навалом в шахтах обычно. Если есть какой-то сервер, да, где этот мод установлен, большинство игроков особо этим модом не интересуется, потому что им кажется он достаточно сложным, и вот этот ресурс можно просто в огромном количестве скупать у игроков, практически за бесценок. Еще появляется в этом моде вот такой вот цветок. Так, сейчас я здесь найду. Индиго. Вот, цветок индиго. Он просто как краситель. То есть можно из него делать синий краситель, то есть как заменитель лазурита в каких-нибудь крафтах, например. Тут что у нас есть, например. Можно, например, для пурпурного красителя его использовать. То есть он просто как заменитель идет лазурита. Больше никакого особого у него предназначения не имеется. Еще здесь добавляется семена льна, из которого можно выращивать лен. И его предназначение просто давать нитки, как дополнительный источник ниток. То есть мы можем, например, нитки выбивать там из, скажем, пауков, а можем эти нитки выращивать. А из ниток, соответственно, мы можем потом производить шерсть.
То есть так, как альтернатива для производства там ниток, шерсти. Вот. Я бы не сказал, что это что-то такое сверхполезное, но тем не менее. И еще на самом деле эти семена льна, они используются там для, в этом же моде для производства банок с краской, чтобы красить трубы. Но об этом немного позже. Еще в мире, где установлен Red Power 2, можно найти блоки мрамора и базальта. Базальт находится в специальных, как бы сказать, мини-биомах вулкан. Вот. Ну, они чисто декоративный характер носят. Ничего из него не скрафтишь, это просто декор. Мрамор тоже как бы находится в основном где-то в пещерах в большом количестве, залежи его. И он тоже используется чисто для декора. Вот. Еще можно в тропиках найти вот такое вот каучуковое дерево, тоже из этого мода. Его фишка чисто в том, что из него сразу же крафтятся палки. То есть у него нет досок, сразу палки. Так. Ну, про ресурсы я все рассказал, об остальном в следующих видео.